он ушел из завкома без помощи. Его пеший путь лежал среди лета, по сторонам строились дома и техническое благоустройство, в тех домах будут безмолвно существовать до ныне бесприютные массы. Тело Вощева было равнодушно к удобству, он мог жить, не изнемогая, в открытом месте, и томился своим несчастьем во время сытости в дни покоя на прошлой квартире. Ему еще раз пришлось миновать пригородную пивную, еще раз он посмотрел на место своего ночлега, там осталось что-то общее с его жизнью, и Вощев очутился в пространстве, где был перед ним лишь горизонт и ощущение ветра в склонившееся лицо.